Здравствуйте! Сегодня мы у Константина смотрим установленную печь камин от компании ТМФ под названием Статика Квинта. Вот мы произвели растопку. Здесь уже хозяин пользуется печкой. Это, наверное, 4-я растопка. И поделился опытом, как это все происходит. Потому что у меня опыта эксплуатации печи нет, но на данный момент, с момента как ее произвели эту печку и поступила она в продажу лет 6, мы установили 4. 3 на старте, когда печь была новинкой, потом про нее народ так забыл, потому что появлялись новиночки. Новинки, они более, скажем так, в интернете раскручены, что ли, появляются по запросам. Про статику забыли. И здесь у нас изначально предполагалось по звонку, по задаче установить в этот угол печь Бахта, которая сейчас популярностью пользуется, да? Но у нас расстояние от угла до окна небольшое, поэтому установка не позволила, место установки не позволило эту печку сюда ставить. Надо было менять место установки, либо искать другую печку. Проконсультировавшись, вместе пообщавшись, мы приняли решение поставить вот эту печку, вытянутую по вертикали, которая, давайте, наверное, издалека, чтобы мы поняли. Так, расстояние. Небольшая площадь. Небольшой домик, снаружи мы его еще посмотрим. Представляем, да, если бахта по горизонту, которая вытянута, от окна отступить, и как бы она занимала полезную площадь. То есть мы бы вокруг нее плясали, наверное, да? Статика вписалась хорошо. Что же у нас тут по монтажу? Пусть пока разгорается. Блоки. Зольничек, да? Так, прикроем, дрова разгорелись. Кстати, по печке предыдущее видео я где-то снимал, где я подробно разбирал в магазине. Даже, по-моему, 2 раза. Поставили печку на газосиликатные блоки. Сверху огнестойкая плита. Стены обшиты профилями. Базальт, фольга, огнестойкая вата, роквул, огнестойкие плиты и на жаростойкий клей плиточка. Плитку, затирку заказчик покупал самостоятельно. Видим, да, что затирка подобрана так, что стыков плитки практически не видно. Вот как один сплошной рисунок, как будто кирпичная кладка. Закрыто все уголками. Вот у нас дрова разгорелись. Вышла печка на рабочий режим. Смотрите, открываю подачу воздуха. Пламя пошло сильней. Если открыть нижнюю дверку, здесь у нас просто будет пожар. Кто-то скажет, что вот эти закопченные окошечки. Но сейчас я не сочиняю. Мне объяснили, что все это слизывается, потому что, например, изначально они коптились, потом эта копоть исчезла, и после того, как дрова разгорелись, подачу воздуха здесь мы прекращаем. Видите, рисунок пламени меняется. И все это слизывается пламенем. Пока я это не увидел. Но спорить не буду. Здесь не я сочиняю, здесь заказчик, у которого уже это все поработало. Вот такой рисунок. Ладно, по поводу печи. Печка интересная. Печку подбираем не только под объем отопления, или там стальная, чугунная, но и смотрим, сколько места она может занять. В данном случае у нас места не сильно много. Если бы здесь стояла бахта, вот что я изначально увидел,
я сравнил фотографии, которые получил, и вживую дом. Если бы здесь стояла бахта, у нас была бы баня. Это 100%. Так, по печке обзор. Ну, наверное, я прикреплю ссылочку, посмотрите. Дымоход компании Ferrum. Перешли на сэндвич. Сэндвич с трубой побежали. Юбку, которую монтажники в попихах не скрыли. Саморез, это болтовое соединение можно было развернуть. Ничего страшного. Так. В стене проходной узел из минерита. Суперсилика, базальт, базальтовая вата. Сейчас посмотрим, что у нас с улицы. Как у нас вышел дымоход. Ну да, интересно, пламя все-таки играет. Можно наблюдать. Паспорт, может быть, я не до конца подробно изучил. Вот как сейчас меня научили, что есть два варианта розжига. Вверху топливо разжигаем, снизу. И это совсем разный эффект. Это эффект разного огня и эффект длительности горения. Кстати, еще прибавлю. Вот только собирался уходить смотреть дымоход. Вот этот квадратик был черный. Его пламя слезало. И здесь квадратик был черный. Пламя почти слезало. Ребят, девчат, которые смотрят видео, читайте паспорт, смотрите подробно. Но с печкой вот даже я торгую, что-то смотрю, вижу, рассказываю. Но все равно надо пользоваться, чтобы ее понимать. Вот сейчас я, так скажем, за кадром мы общаемся. Я говорю, что почему черная, мне объясняют почему. Так, и вот наш дом. Вот так по конструкции смотрю 6 на 6. Да. С террасой. Дымоход у нас у камина решили вести через улицу. Дом у нас каркасник. Внутри вагонка, снаружи USB. Внутри утеплитель. Скорее всего 150. Потом воздушная прослойка и сайдинг. Дымоход Ferrum нержавейка 430 толщиной 0,8. Здесь совсем не эконом. Но заказчик полностью положился на рекомендацию. И в принципе я всегда считаю, как сделал бы себе. Начнем снизу вверх. Дымоход у нас вышел. Как я сказал, проходной узел в минерите с воздушной прослойкой, с базальтом, с суперсиликой. Тройник. Тройник нам надо вертикальную нагрузку снять. Поэтому мы ставим его на площадку. Но так как у проходника крышка 600 на 600, пришлось добавить аппендикс. Вот сейчас печка... Нет, дымоход вообще холодный. Горизонтальный участок такой тепленький, но рука лежит. Наверное, будет горячо, если мы будем более интенсивно топить. Горячо, но на отлип. Просто многие спрашивают, а какое расстояние от сайдинга. Сделать, главное, проходной узел хорошо. Так, площадка упирается на консоли. Консоли у нас разной длины. В этом случае 600, по-моему. Нет, 700, 700 длина. Видите, четко прям получилось. Просто иногда бывает, что люди не могут ответить, а какой вынос ската, насколько он выходит. Это нужен ответ для того, чтобы понять длину консоли. Короткую возьмешь, площадка у нас сядет наполовину. Ну, наполовину еще неплохо, а вот чуть-чуть сцепление это уже не то. Либо когда выпирает эти острые углы, их болгарками спиливают, уже тоже некрасиво. Снизу прочистная заглушка. Хомут сдернули, заглушку убрали. И побежал дымоход вверх. Эти зеркальный. При помощи родных заводских
стеновых хомутов и кронштейнов, штанг мы крепим. Заканчиваем обычной оголовком, обычной шляпой. Обычная, потому что раньше как-то всегда были у меня конуса вместе с зонтом с ветрозащитой. Так называемые дефлектора. Или дефлекторы, как правильно. С них сильно много капает. Капает вот этого конденсата, который не успевает улетучиваться. И все это может на дом, либо на крышу. Себе поставил такой и узнал, что, наверное, предлагать ставить другим людям не советую. Но есть люди, кто говорит, все равно ставьте мне, потому что я боюсь за соседей или с соседями какие-то договоренности, чтобы дополнительный искрогаситель был. В нашей конструкции также присутствует колено, чтобы обойти окно. Это все мы по телефону при помощи фотографий обсуждали, рассчитывали смету. Вот как бы так. Еще какой момент. Бывает, что тяга ухудшилась. Ну, это не тоже бывает, это приходит к этому моменту, там, в зависимости от того, чем мы топим, как мы топим, правильно ли собран дымоход, тяга исчезла. Тяги нет. Люди сдергивают крышку, думают, что там сажа. Открываешь, а там сажи нет. А почему нет тяги? А потому что у нас забивается последний метр трубы. Дымовые газы летят, вылетают. Труба одета в шубу, это так же, как люди одеты зимой или в холодное время в какую-то верхнюю одежду, там куртку, да. Одели для того, чтобы дымовые газы не остывали. Но все равно они летят, остывают, и где-то вот там вверху начинают конденсировать, на этот конденсат налипает сажа. Метр-полтора метра трубы забиты. Чем сильнее мы это затягиваем, тем сильнее это будет забито. И решение либо планово раз в год, может быть даже 2 раза в год брать химическое полено-трубочист и закидывать в топочку, чтобы химия твердую нашу сажу, углерод превращала в газообразную. Если мы затянули, здесь никакая химия не поможет, только механически. Все по этому обзору, что я хотел сказать. Всего доброго, обращайтесь. До свидания.